Здравствуйте, уважаемые родители! Меня зовут Ольга, я педагог детского центра Сёма в городе Курске. Веду курс развития в радости. В силу своей профессии очень часто получаю вопросы, как правильно адаптировать ребенка к детскому саду. И сегодня я хотела бы с вами поделиться полезными советами. Адаптация ребенка – это мобилизация всего организма, всех его энергетических сил. Время адаптации ребенка отводится по-разному, от 2 недель до полугода. Сопровождаться может некоторыми психологическими трудностями, так как ребенок переходит из обычной семейной обстановки в среду детского сада. В его привычный мир вторгаются чужие люди, новые предметы, и все это сродни стрессу. Если вы хотите узнать, как правильно подготовить ребенка к детскому саду и что нужно делать в этот период, смотрите далее. Начало жизни в детском саду – очень волнительный момент. Для более комфортного нахождения ребенка в группе приводите его, пожалуйста, на несколько часов в течение недели, постепенно увеличивая время. А также, если ваш ребенок переживает или плачет в детском саду, старайтесь его увлечь или рассмешить. Также в этот период ограничьте все развлечения. Постарайтесь познакомить его с новыми детками, а также с воспитателями. Если есть возможность, поставить его в группу с уже знакомыми детьми. Раскройте ребенку своему все секреты общения со взрослыми и детьми. Готовьте его к временной разлуке с вами. Дайте ему понять, что это неизбежно, и то, что он стал уже взрослым. Не нервничайте и не показывайте свою тревогу. Все время объясняйте ему, что вы его также очень сильно любите и поддерживаете его. Настраивайте его на хороший лад. Внушайте ему, что сад – это здорово, и то, что как хорошо, что он дорос до этого возраста и стал взрослым. Как не нужно себя вести, когда ребенок уже начал посещать детский сад. Первое, в присутствии ребенка говорить плохо о детском саде. Второе, мешать общению ребенка с другими детьми. Третье, водить его в многолюдные и шумные места. И четвертое, наказывать ребенка за капризы, а также наказывать детским садом, если вы поздно забираете его домой. Первые признаки, что ваш ребенок адаптировался, это хороший аппетит, спокойный сон, общение с другими детьми и доброжелательная реакция на просьбу воспитателя. Желаю вам и вашим малышам прекрасного настроения и хорошего здоровья. Всем пока-пока!